В повестку дня заседания сессии было включено всего два вопроса – о даче согласия на лишение неприкосновенности депутата Алмазхана Ардзинба и о даче согласия на лишение неприкосновенности депутата Гари Кокая. На заседании присутствовал 21 депутат. Генеральный прокурор Адгур Агарба зачитал представление о даче согласия на лишение неприкосновенности депутатов Алмазхана Ардзинба и Гари Кокая. Прокуратурой города Сухум при проверке в порядке статей 143-144 Уголовно-процессуального кодекса Республики Абхазия сообщение о преступлении, рапорт об обнаружении признаков преступления от 1 октября 2021 года зарегистрировано в книге учета сообщений преступлений Управления внутренних дел по городу Сухум за номером 265. Собраны материалы, из которых усматривается следующее. 1 октября 2021 года, примерно в 00 часов 10 минут в городе Сухум, Ардзинба Алмазхан Зурабович, являющийся депутатом Народного собрания парламента Республики Абхазия, на служебном автотранспортном средстве, автомашине марки Hyundai Tucson в кузове черного цвета за государственным регистрационным знаком 0293А прибыл к контрольно-пропускному пункту Министерства внутренних дел Республики Абхазия, расположенного по улице Академика Мара, строение номер 35, где, выйдя из салона вышеуказанной автомашины, реализуя внезапно возникший преступный умысел, направленный на грубое нарушение общественного порядка, выражая явное неуважение к обществу, проявившееся в открытом очевидном пренебрежении к общепринятым нормам поведения в обществе и нормам морали, осознавая общественную опасность и противоправность своих действий, сознательно допуская возможность наступления общественно опасных последствий для окружающих, из незаконно приобретенного, хранимого, перевозимого и носимого при себе огнестрельного оружия, автомата конструкции Калашникова калибра 5,45 мм, умышленно, демонстрируя пренебрежительное отношение к правам жителей на отдых в ночное время суток, выражаясь нецензурной бранью в адрес сотрудников Министерства внутренних дел Республики Абхазия, произвел 20 выстрелов в воздух, после чего на вышеуказанной автомашине скрылся с места преступления в неизвестном направлении. Изложенные обстоятельства подтверждаются совокупностью полученных в ходе процессуальной проверки фактических данных, а именно постановлением о предоставлении результатов оперативно-розыскной деятельности от 1 октября 2021 года, рапортом об обнаружении признаков преступлений от 1 октября 2021 года, согласно которому Ардзинба, грубо нарушая общественный порядок и выражая явное неуважение к обществу, у контрольно-пропускного пункта МВД, выражая явное неуважение Республики Абхазия, выкрикивая выражение, содержащее ненормативную лексику в сторону МВД, из незаконно приобретенного и хранимого при себе огнестрельного оружия автомата конструкции Калашникова произвел 20 выстрелов. Протоколом осмотра места происшествия от 1 октября 2021 года, согласно которому на асфальтированном покрытии, расположенном на расстоянии 6 метров от помещения контрольно-пропускного пункта МВД, у въезда во двор многоквартирного дома номер 40, расположенного по улице Академика Мара в городе Сухум, обнаружены стрелянные гильзы в количестве 20 штук. Заключение судебно-баллистической экспертизы номер 725, согласно которому вышеуказанные стрелянные гильзы в количестве 20 штук являются составными частями патрона калибра 5,45 на 39 мм образца 1974 года и были стреляны из одного экземпляра оружия соответствующего калибра, а именно из автомата системы Калашникова АК-74 и его модификации. Протоколом выемки от 4 октября 2021 года двух видеофайлов, содержащих записи с камер наружного видеонаблюдения, установленных на пересечении улицы Академики Мара и улицы Ардзинба, а также по улице Акиртава в районе Красного моста города Сухум. Протоколом осмотра от 5 октября 2021 года изъятых видеозаписей с камер наружного видеонаблюдения, установленных на пересечении улицы Академика Мара и улицы Ардзинба, а также по улице Акиртава в районе Красного моста в городе Сухум, в ходе которого на 1 минуте 34 секунде воспроизведения запечатлена автомашина марки Hyundai в кузове черного цвета, пересекающая проезжую часть улицы Ардзинба на запрещающий сигнал светофора и следующая в направлении здания МВД Республики. А также на 3 минуте 47 секунде воспроизведения запечатлена указанная автомашина, спешно пересекающая проезжую часть улицы Ардзинба, улицы Академика Мара со стороны здания МВД и следующая в направлении улицы Лакоба. На видеозаписи с камеры наружного видеонаблюдения, установленной по улице Акиртава в районе Красного моста, на 3 минуте 5 секунде воспроизведения
00:08 11 часов запечатлено движение автомашины марки Hyundai в кузове черного цвета, спешно движущейся со стороны улицы Ивакова по улице Акиртава в направлении Красного моста. Протоколом осмотра от 6 октября 2021 года видеозаписи, содержащие выступление депутата Народного собрания парламента Республики Абхазия Ардзинба от 4 октября 2021 года, проводимого с участием свидетеля Барциц, в ходе которого по внешним признакам данного лица Ардзинба, а именно по залысине на голове, телосложению и голосу, свидетель Барциц подтвердил совпадение с внешностью лица, производившего выстрелы из огнестрельного оружия у ворот МВД Республики Абхазия в ночь на 1 октября 2021 года. Протоколами допросов свидетелей, сотрудников МВД Республики Базба, Барциц, согласно которым 1 октября 2021 года примерно в 00 часов 10 минут к воротам МВД Республики со стороны берега моря по улице Академика Амара подъехала автомашина кроссовер марки Hyundai в кузове черного цвета с тонированным остекленением с государственным регистрационным знаком Республики Абхазия 0293А, которая, развернувшись, припарковалась задней частью кузова въездным воротам МВД на расстоянии примерно 10 метров. Далее с водительского места, а именно с левой передней части указанной автомашины, вышел мужчина среднего роста, среднего телосложения, с залысиной на голове, с автоматом в руках, предположительно системы Калашникова, который, не заглушая двигатель автомашины, через открытую водительскую дверь эмоционально разговаривал с пассажиром, после чего направился к въездным воротам МВД Республики и, выражаясь нецензурной бранью в адрес сотрудников милиции, произвел не менее 20 выстрелов автоматной очередью вверх в направлении верхней части здания МВД. Однако пули пролетели мимо и не повредили фасад здания. После произведенных выстрелов вышеописанный мужчина вернулся к автомашине, на которой резким рывком начал движение и на высокой скорости направился через улицу Академика Мара, проезжей части улицы Ардзинба в городе Сухум. В это время навстречу данной автомашине двигалась автомашина марки Toyota Mark X, принадлежащая ответственному от руководства МВД Республики, которую указанная автомашина марки Hyundai в кузове черного цвета за государственным регистрационным знаком 0293А объехала, набирая скорость и скрылась на высокой скорости. Протоколами допросов свидетелей, сотрудников МВД Республики Ашхарова, Кишелян, Аганян, Манукян, Белоконь, согласно которым, находясь на суточном дежурстве в здании МВД, примерно в 00 часов 10 минут услышали выстрелы в количестве не менее 20, доносившиеся со стороны въездных ворот, ведущих на территорию двора здания МВД, после чего от ответственного от руководства МВД стало известно, что к воротам МВД на запрещающий сигнал светофора подъехала автомашина марки Hyundai в кузове черного цвета за государственным регистрационным знаком 0293А, откуда вышел мужчина с автоматом и стал производить выстрелы в направлении верхней части здания МВД, после чего сел в указанное автотранспортное средство и на высокой скорости скрылся с места производства выстрелов. Протоколами допросов свидетелей, сотрудников управления внутренних дел по городу Сухум Мичба, Нормания, Саканя, Скверия, согласно которым в ночь 30 сентября 2021 года на 1 октября 2021 года в составе оперативно-следственной группы из числа сотрудников УВД по городу Сухум находились на площади имени Багавши в городе Сухум в связи с имевшей место стрельбой из огнестрельного оружия. Спустя некоторое время, примерно 00 часов 15 минут указанного дня, из дежурной части УВД по городу Сухум поступило сообщение о том, что у ворот МВД произведены выстрелы из огнестрельного оружия. По прибытии на место происшествия в ходе выяснения обстоятельств имевшего место события стало известно, что к воротам МВД подъехала автомашина марки Hyundai в кузове черного цвета с государственным регистрационным знаком 0293А. Водитель, который, выйдя из указанной автомашины, выражаясь нецензурной бранью, произвел многочисленные выстрелы из автомата системы Калашникова в направлении верхней части здания МВД Республики Абхазия. Протоколами допроса свидетелей, жителей дома номер 40, расположенного по улице Академика Мара в городе Сухум, Хагба, Гопия, Курикба, Галякова, Горельниковой, Хурава, согласно которым в ночь с 30 сентября на 1 октября 2021 года примерно в 00 часов 10 минут слышали звуки выстрелов автоматной очереди, доносившиеся с улицы, за которыми последовал звук колес автомашины, резко набирающей скорость. Протоколом допроса сотрудника Службы государственной безопасности Республики Абхазия Гадлия, согласно которому
1 октября 2021 года примерно в 11 часов 00 минут, находясь в связи со служебной деятельностью в Народном собрании парламента Республики Абхазия, на заседании которого обсуждались события, имевшие место 30 сентября 2021 года на площади имени погибших, встретил ранее знакомого в силу профессиональной деятельности депутата Ардзинба Алмазхана. Также он располагал оперативной информацией относительно стрельбы, имевшей место в ночь с 30 сентября на 1 октября 2021 года у здания МВД Республики, по поводу которой состоялась беседа с Ардзинба, в ходе которой последний сообщил, что в указанный день он совместно со своим братом в ночное время следовал к месту проживания последнего, расположенного вблизи здания МВД Республики Абхазия. Оставив брата, он вышел из автомашины, после чего в честь празднования Дня Победы в Отечественной войне народа Абхазии произвел выстрелы в воздух. В этой связи сообщил депутату, что согласно имеющейся оперативной информации, в момент производства выстрела с его стороны прозвучала нецензурная брань, а также о том, что указанным действиям будет дана правовая оценка со стороны правоохранительных органов. На это Ардзинба сообщил, что выстрел он производил на улице, не на территории МВД Республики Абхазия. Ответом на запрос, полученный из Министерства обороны Республики Абхазия, согласно которому Ардзинба со склада Министерства обороны Республики было выдано стрелковое оружие автомат системы Калашникова АКСУ-74 калибра 5,45 мм за номером 220742 92 года выпуска и пистолет ТТ калибра 7,62 мм за номером ЯД-1288. Основанием выдачи послужил приказ министра обороны Республики Абхазия номер 46 от 15 февраля 2018 года. Ответом на запрос, полученный из УОП МВД Республики Абхазия, согласно которому за Ардзинба зарегистрировано короткоствольное нарезное огнестрельное оружие пистолет «Рюгер» за идентификационным номером 315-63-944 с правом хранения и ношения огнестрельного оружия сроком на 3 года до 5 сентября 2022 года. Ответом на запрос, полученный из Управления Государственной автомобильной инспекции МВД Республики, согласно которому автотранспортное средство марки Hyundai Tucson в кузове черного цвета за государственным регистрационным знаком 029-3А зарегистрировано за Народным собранием парламентом Республики Абхазия. Ответом на запрос, полученным из Народного собрания парламента Республики Абхазия, в соответствии с которым по договору пользования автотранспортного средства автомашина марки Hyundai Tucson за государственным регистрационным знаком 029-3А находится в пользовании депутата Народного собрания парламента Республики Абхазия Ардзинба Алмазхана Зурабовича. Таким образом, материалы проверки сообщения о преступлении содержат достаточные данные, указывающие на признаки преступлений, предусмотренных частью 1 статьи 207 Уголовного кодекса, хулиганство, совершенное с применением огнестрельного оружия, и частью 1 статьи 217 незаконное приобретение, хранение, ношение и перевозка огнестрельного оружия и боеприпасов в действиях депутата Народного собрания парламента Республики Абхазия Ардзинба Алмазхана Зурабовича, в связи с чем имеются основания для осуществления уголовного преследования. За заключением коллегии Верховного суда Республики Абхазия от 18 октября 2021 года в действиях депутата Народного собрания парламента Ардзинба Алмазхана Зурабовича признано наличие признаков преступлений, предусмотренных частью 1 статьи 207 и частью 1 статьи 217 Уголовного кодекса Республики Абхазия. В соответствии с протоколом номер 27 от 1 апреля 2021 года заседание Центральной избирательной комиссии Ардзинба Алмазхан Зурабович на основании статьи 35 Конституционного закона о выборах депутатов Народного собрания парламента Республики Абхазия избран депутатом Народного собрания парламента по Ишерскому избирательному округу номер 21. На основании изложенного, руководствуясь статьей 39 Конституции Республики Абхазия, пунктом 2 частью 1 статьи 405 Уголовного процессуального кодекса Республики Абхазия, статьями 19-20 Закона Республики Абхазия о статусе депутата Народного собрания парламента Республики Абхазия, прошу дать согласие на лишение неприкосновенности депутата Народного собрания парламента Республики Абхазия 6-го созыва Ардзинба Алмазхана Зурабовича и возбуждение уголовного дела по признакам преступлений, предусмотренных частью 1 статьи 207 Уголовного кодекса хулиганство, совершенное с применением огнестрельного оружия, и частью 1 статьи 217 незаконное приобретение, хранение, ношение и перевозка огнестрельного оружия и боеприпасов Уголовного кодекса Республики Абхазия. Депутаты Алмазхан Ардзинба и Гарик Окаев высказали свое мнение по этому поводу.
Вот именно этот парламент вас избрал, чтобы вы понимали. И именно этот парламент вас защищал. Пока вы подходили, не выбирая к уголовным делам, не выбирая. Сегодня, я вам честно скажу, у нас... Я закончу сейчас. Я вам закончу, а потом вы скажете. Я сказал, я вам сейчас закончу, а потом... Вы... Я вам не указываю, я констатирую факты. Да, факты. Слушайте, я не закончил еще. Да, об этом мы потом с вами побеседуем. Да, да. Я посмотрю, как ты ответишь за свои слова, слушай. За все свои слова. За все свои слова отвечу. А я посмотрю, как вы ответите за свои слова. Я всегда отвечал и буду отвечать. Свидетельские показания, которые там есть про оскорбление сотрудников, они вымышлены. Много лжи еще в том, что даже зачитывая свидетеля Гумба, протокол на прошлом суде, там он никаких не давал показаний, которые сегодня говорит прокурор. Я вижу это как генеральный прокурор, к сожалению, начал заниматься чистой политикой, не заниматься своей работой, своими обязанностями, осуществляя надзор над исполнением закона. Он сегодня занимается чистой политикой и политическим преследованием. Это к аргументам, сказанным мною, я хочу привести примеры на факт массового нарушения закона. Мы, как известно, мы приняли закон о декларировании расходов и доходов общественных служащих. Закон нарушается уже 5 месяцев после того, как он вступил в силу. Там четко прописано в законе, в 13 статье, граждане, не подавшие декларации, увольняются и дальше привлекаются к ответственности. Ряд нарушений, ряд списков опубликован в средствах массовой информации. Генеральный прокурор имеет доступ к этой информации. Свыше 200 организаций, руководители которых не подали декларации. Вне закона процедуры. Вы не перебиваете, вы не знаете. Мы читаем, я бы вам посоветовал себя вести корректно. Вы генеральный прокурор, приходит, вы вообще забыли, куда вы приходите, вы уже несколько раз здесь делаете. Здесь сидят представители народа, здесь сидят представители народа. Вы укрываете, я к чему это говорю, вы занимаетесь, вы процедуры нам рассказываете. Там прямо в законе прописано, как применять, это ваше дело. Вы укрываете преступления, должностные преступления, значит вы в сговоре, только такое может быть. Да. Налоговое, это нарушениями закона занимаетесь и надзором. Вы, генеральный прокурор, вы занимаетесь этим. И вам не интересно, да? Вам только интересно, кто на 30 сентября стрелял и все остальное. Все остальные дела мы знаем, и громкие преступления были, которые вы укрываете. Это тоже мы можем официально заявить. Вы занимаетесь чистой политикой. С вашим обвинением я полностью не согласен. Я уже его до этого комментировал, как это было. Все это знают, как бы вы не пытались перевернуть это дело, что у меня какой-то криминальный умысел был 30 сентября. Криминальный умысел был у тех людей, которые нас встретили в лице министра МВД и его заместителей, которым вы не применили также закон, о котором вы так много говорите. И еще неизвестно вообще, как идут там дела, и почему-то туда у вас другое отношение. В этом и заключается то, что вы занимаетесь чистой политикой. И это постыдно должно быть. Вы должны защищать нас, всех граждан, в том числе и депутатов. А вы занимаетесь тем только преследованием политическим, и вы так далеко не пойдете точно. И свою карьеру вы практически уже загубили в таком молодом возрасте ради того, чтобы услужить сегодня главе государства или всем остальным. Депутат Валерий Агарба прокомментировал представление генпрокурора в отношении депутатов. Хотелось бы в соответствии с законом и регламентом Народного собрания дать видение Комитета по государственной правополитике относительно представления материалов Генеральной прокуратуры о лишении неприкосновенности с депутатов Ардзинба Алмазхана Зурабовича и Кокая Гарри Гурамовича. Я бы хотел вернуться к существу вопросов и таким вот процессуальным
моментам, которые отражены в представлении, которые у нас вызывают некоторое сомнение. Вот представление, если рассмотреть представление о лишении неприкосновенности Ардзинба Алмазхана. Ну, конечно, здесь уже много было сказано о реализуемом внезапно возникшего преступного умысла, как и Алмазхана Ардзинба, так и Кокая Гари. Здесь остается вопрос, каким образом определена эта субъективная сторона, как определен преступный именно умысел 30 сентября, в День Победы, который не только депутаты салютовали выстрелом вверх в воздух, но, кажется, на протяжении 30 лет это делал практически каждый гражданин Республики Абхазия, и ни по одному факту в истории, новейшей истории Абхазии не было никакого уголовного преследования. И не только в день 30 сентября, в никакой день, ни в свадьбы, ни в дни рождения, ни в рождении детей, ни одного гражданина Абхазии никто никогда не привлекал к уголовной ответственности за выстрел в воздух. Гарри Гурамов, скажите, а проводилась ли экспертиза на предмет состояния опьянения? Может быть, не алкогольного опьянения, может быть, наркотического опьянения, а может, вообще не было никакого опьянения? Не проводилась. Если не проводилась экспертиза, то это возникает большой вопрос, как, находясь в состоянии алкогольного опьянения, на глаз пишет определили. это процессуальное. Прокурор на глаз. Минуточку. В чем Минуточку. Вы вводите в заблуждение. Можно говорить. Дайте мне сказать. Вы вводите в заблуждение. Дайте мне сказать. Можно говорить все, что угодно. Можно говорить все, что угодно. Я не говорю. Можно продолжить. Вы ведете. Дайте продолжить. Вы вводите в заблуждение. Я не давал таких показаний. В представлении указаны про допросы свидетелей Кокая, ГГ, МАН, ВВ, Кокая, ЗК, Зарандия, Кокая, Делба. Они в представлении представляются в качестве свидетелей допросов, которые подтверждают производство выстрелов. Но, может, кто не знает, что эти свидетели являются родным отцом Гарри Кокая, родным дядей, братом, одним, вторым, двоюродным братом, другом. И их приводят в качестве свидетелей, что он производит выстрелы. При том, что они вообще, кажется, по этому делу должны проходить в качестве потерпевшего. Да, не по этому делу, по другому делу, которое мы просто не видим, напряжение уже истекает 3-й месяц с 30 сентября, и отсутствует движение по иным фигурантам данного дела. Их права каким-то образом защищены, их привлекают в качестве свидетеля против своего сына, племянника, брата, друга. Наверное, они отказались тоже от свидетельского иммунитета, хотя законом можно не свидетельствовать против своих близких родственников, но тем не менее. Второй вопрос, который вызывает такое некое сомнение. Здесь ссылаются на изъятые камер видеоизображения, наблюдения, как и на пересечении улиц Ардзинба и академика Мара, как у здания МВД, так и у Красного моста. И здесь описывается хронология движения автотранспортного средства Hyundai, парламентской машины под номером 039, кажется, да, или 029, о передвижении автомобиля. Но в данной видеосъемке, я ее не видел, но она бы, наверное, было бы отражено в представлении, что именно эта видеосъемка запечатлила факт производства выстрелов у здания МВД. Но так мы в представлении это не можем увидеть, потому что здесь описывается только лишь движение автомобиля. Не знаю, образует ли это состав преступления, движение, пересечение, здесь указано на красный свет светофора, является ли это основанием для возбуждения процессуальной проверки в отношении Алмазхана Ардзинба. Другой еще один вопрос, такой он уже более серьезный. На той же протоколом осмотра видеозапись, содержащий изображение Ардзинба, по внешним признакам установлено. А внешние признаки – это залысина на голове, телосложение и голос. Вот я хотел бы тоже задать вопрос. У нас в Абхазии
только Алмазхан Ардзинба с залысиной на голове и имеет такое телосложение. А может быть, это был Каха Пертай, у него тоже залысина на голове есть. И примерно одинаковое телосложение. Что бы я хотел сказать, это некая такая краткая правовая оценка представлению. Но здесь нужно еще исходить из не только правовой оценки в связи с представлением генерального прокурора материалов на лишение представления неприкосновенности. Здесь действительно уже несколько раз было это озвучено, что на фоне таких громких череды целого парада преступлений, громких, тяжких, особо тяжких преступлений, которые сотрясают последний год-два наше общество, отсутствие по ним дел, отсутствие по ним... Не перебивайте. Отсутствие, Не перебивайте, порядок. Я бы мог, конечно, перечислить сейчас, я сейчас мог бы перечислить... Вы позволите договорить? Каха, можно я договорю? Чего по существу? Вы что, криком хотите перебить или что? Токович, дайте договорю. Я кричу, я оскорбляю. Вы почему медвежью услугу ребятам делаете? Что значит медвежью услугу? Ну что значит медвежью услугу? Я действую по регламенту, если вам неизвестно. Гарри, успокойтесь, не делайте эти вещи, еще раз говорю. Не надо как его свои разборки выносить на парламент. Это в суде показываете, слушайте. Если у вас есть доказательства того, что это не так, у вас будет возможность идите, слушайте. Прекратите. Так, немножко укоротите свою речь, свою немножко. Понятно? Немножко спокойнее. У вас будет возможность высказаться, слушайте. Прекратите. Если вам неизвестно, Токович, у нас действует регламент, которым вам следовало давно уже ознакомиться. Я не о регламенте говорю вообще, я говорю о судьбе наших коллег, слушайте. Токович, не показывайте свою некомпетентность. Я отвечаю на реплики, что идите в суд. А вы что, не должны рассмотреть? Парламент не должен рассмотреть. Тогда зачем генеральный прокурор обращается к снятию неприкосновенности? Объясните. Слушай, еще раз говорю, вы усугубляете положение. Это по вашему мнению. Да, по-моему, я свое мнение выражаю. Вы усугубляете мнение тем, что вы нарушаете закон. Остановитесь, я вам советую остановиться. Дайте я договорю. Не надо договаривать, остановитесь, хватит уже. Вы что хотите? Я не понял, вы хотите мне что, прекратить мне давать возможность высказывать мнение? Тебя Каха спрашивает. Или вас Токович спрашивает. Вы что себе позволяете? Вы что себе позволяете? Вы где находитесь? Сидите на своем месте спокойно. Когда вам предоставить возможность, тогда и будете говорить. Совсем уже обнаглели. Перепутали, кажется, вы все. Где ты находишься, вообще не знаете. У вас есть возможность каждый раз, на каждой сессии, на каждом заседании высказаться. У нас спрашивают вас вот криком брать. Криком доказывают, кто не прав. Слушайте, вы уважаете друг друга. Один председатель кабинета, другой зам. Смотрите, как они разговаривают друг с другом. Кто вам мешал обсуждать эти вопросы в комитете? Я вот хочу обратиться к вам, генеральный прокурор. Никого нет совершенных людей. И нам свойственны ошибки. И вам они свойственны. И все, я хочу, чтобы вы помнили, что вас избрал народ, а не назначил президент или какой-то, вы не министр и даже не премьер-министр. Вы выше по статусу. И вас невозможно уволить одним росчерком пера. У вас есть возможность, еще ничего не произошло критического. Когда крышка гроба захлопывается, вот тогда уже ничего изменить невозможно. У вас есть возможность сейчас отойти от этого. Вы можете вернуть, отозвать свое представление, и это будет прямым посланием важным в том, что вы на стороне закона и на стороне народа. Далее приступили к голосованию. В итоге депутаты не дали согласия на лишение неприкосновенности своих коллег Алмазхана Ардзинба и Гарри Кокая. Генеральный прокурор Адгур Агарбы в интервью абхазскому телевидению заявил, что считает решение депутатов несправедливым. Процесс снятия неприкосновенности и возбуждения уголовного дела в отношении депутатов уже длится несколько месяцев. У нас имеется заключение коллегии Верховного суда,
которая вступила в силу 8 декабря, после чего было направлено в парламент представление. Я считаю, что решение, оно-то само по себе законное, оно предусмотрено действующим законодательством, но оно несправедливое, на мой взгляд, и не объективное. Почему? Потому что помимо депутатов парламента в рамках уголовного расследования сегодня у нас по делу предъявлено обвинение сотрудникам милиции, заместителю министра, еще другому фигуранту. И у нас получается, что депутаты проголосовали по принципу «своих не сдаем». Я считаю, это решение несправедливо. В настоящее время крайними у нас остаются сотрудники милиции, которые по роду своей деятельности исполняли свои служебные обязанности для того, чтобы предотвратить то преступление, которое имело место и 30 сентября, и позже связанное уже с другим депутатом Ардзинба. Я считаю, что это решение несправедливое. Но работа будет продолжаться? Работа будет продолжаться, но... Конечно, она и сегодня продолжается, она и будет дальше продолжаться работа, но хочу сказать откровенно, что в любом случае все решения, которые дальше будут приниматься по уголовному делу, будут приниматься с учетом результатов сегодняшнего голосования парламента Народного собрания. А именно в той части, что они нам сегодня отказали. Отказ свидетельствует в соответствии со статьей 405 Уголовно-процессуального кодекса, части 7 пункта 4 свидетельствует о прекращении дальнейшего уголовного судопроизводства в отношении депутатов. Я считаю, это несправедливо. В законе указаны следующие требования, что даже после истечения у депутатов их срока полномочий ни прокуратура, ни какой другой правоохранительный орган применить и возбудить в отношении них по этому эпизоду, по этому факту уголовное дело не может. Такой возможности у нас нет. Сария Кварацхеля, Инала Гухава, Раму Камке, Абхазское телевидение.